Слава Иисусу Христу, друзья, доброго ранку. Господь благий, Господь царюе. Сегодня мы находимся в Краснограде. С правой стороны от меня пастор, дорогой наш Игорь, и с левой стороны диакон наш, дорогой брат Александр. Не несу служение недалеко от Краснограда, прямо рядом с Красноградом. В село как правильно называется Кумы. Кумы. Так что, кумовья, смотрите, пожалуйста, эту ранковую молитву. Для нас это благословение. Вчера было замечательное служение, где мы могли служить. Служение мы проводим на улице. Более подробно брат Игорь расскажет, брат Александр, как они проводят служение. Было много деток, было также взрослые. И я повторяю, служение было на улице. Я не мог сегодня не делать вместе с ними эту замечательную ранковую молитву. Я хотел, чтобы мы вместе помолились Господу, так как я часто веду эти программы. Я бы хотел больше, чтобы сегодня брат Александр говорил и непосредственно брат Игорь. И мы начинаем эту ранковую молитву с вас, брат Александр. Пожалуйста, помолитесь. Дорогой Отец наш Господь, мы благодарны Тебе за этот день, за милость Твою, за Дякую, любовь, Господь, мы также благодарны за братьев, что нас посетили, Господь, вдохновили нас, Господь, поделились Словом, Господь. Мы благодарны, Господь, за Твое слово, Господь. Наполняй наше слово. Словом Господь, и веди Своим путем, Господь. Мы благодарны Тебе за все, что ты делаешь в нашей жизни, Господь. Распространяй свое царство небесное здесь, Господь, на земле, чтобы мы больше трудились, Господь, ищем шли людям и несли твою любовь, Господь. Благослови нас на это. Дай нам силы идти, Господь. А тебе за все слава и хвала во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Спасибо, брат Александр. Вот расскажите так коротко, как долго вы несете служение в диаконской и непосредственно служение в этом селении? И если не ошибаюсь, вы еще в других селениях проводите? Я езжу по селам, много сел у меня. И берестовеньки собираем, Вот детский лагерь делаем. 80 человек, считай, 70 человек, считай, было там. Слава Богу. Людей много. Можно и там группу собирать, но мы не успеваем с Игорем вдвоем. Не успеем. Есть Кирилловка, есть Калиновка. Я и туда езжу, и туда езжу, везде. Руновщину езжу, везде. В Кумах я давно веду служение, давно вели. Но сейчас мы с Игорем уже начали, это два года, да, Игорь, назад. Да, два года назад было. начали там людей э, посещать, э, кормим деток или что он ездит с детьми с детьми занимается и мы несем то есть, помимо того что проводится служение как для взрослых проводится и служение и для детей, для детей вот то что там лагеря там что проводили это для детей да. но такое же что каждую неделю проводите и воскресенье да, да. да? и по средам еще молитвенная у нас по средам вечером и ездит туда Вова привозит его а так занимаемся, трудимся везде, благовествуем, рассказываем, помогаем людям, поддерживаем, чем можем. Сейчас в Германии нам помогают, то велосипеды, телевизоры там людям помогаем поддержать, там беженцев много, одежду раздаем, там вот ездили в Харьков до сестры, э, загрузили полную машину, привезли вещей, раздавали людям, детские игрушки раздаем, короче, нас здесь по городу уже знают, говорит, не давать никуда, он вот, Саша их с Игорем отдадим, а угу. они знают, куда везти. И мы развозим эти игрушки деткам, ну много сирот, но таких материалов, каши, бати-наркоманы с ними общаемся у меня особенно селе, такие то есть получается селе, да. такие бедные социальные да. такие слои на незащищенные которые да. нуждаются в поддержке да. а дети а, дети, ну, дети вообще дети mm -hmm. вообще это ну, грязные все вот. mm -hmm. возили то ж мед покупали так развозил банка, наливаю надо прямо на улице хлеба хлеба они хлеб у меня виде, у тебя есть у меня Хлеб. Говорю, учил даже как есть хлеб. Они вот так лепешь. Я говорю, не надо так, вот так кусайте. Вы, вы, вы покупали мед и, и раздавали. Да, да все да. это бесплатно. Слава, бесплатно, говорит. все. И конфеты это постоянно, я уже думаю, надо как-то объезжать мне уже. Ну, по всей дороге мне дети. У меня 15 э, километров в село. М -м -м. Дети постоянно ждут, дядя и Саша едут, бросают все. А, а, деток, а сколько деток там? Ой, деток много, <кью> очень много. Деток много. Ну, вот был тогда Петр Николаевич был туда. Ну, это не все еще собрались. Ну Я подарков в этом году на, ну, на Рождество раздал больше 100, 120 подарков. А Слава Богу. Есть такие дети, это беженцы с Херсона, с детьми маленькими, поприезжали, тоже ни поддержки не ма. То квартиры ищем, дома ищем, им, где жилье. С Харькова много обращаю. Я говорю, я здесь живу, мне с Харькова звонит, найдите квартиру. Я в шоке. А -а -а. Ну, так. Трудимся, помогаем всем. Ездим по селам. Вещи, ну, все помогаем. Беженцам везде все. Короче, мы не успеваем. Я вообще даже не чувствую, что война. война. Я езжу, помогаю, забываю за все. За все. Главное, чтобы потрудиться. Тогда я живу. Как дома остался, все. То-то болит, то-то болит. Постоянно в дороге. Ну, а сейчас вообще вот Машину проигнал вот в апреле месяце, и уже 8 тысяч добивает. Восемь тысяч добивает. Слава. Богу. Это вообще я такого не проезжал на 99. -й, и говорит, ты что, вот это да, куда мы ездим? Здесь только, здесь. Раз только в Харьков сел. Спасибо. Какое у вас пожелание? Вот это, нас смотрит. Э... Или кто-то потом посмотрит. Какое у вас есть пожелание для тех, кто с нами в эфире? Что вы хотели? Ну пожелать? я хотел, чтобы больше было трудящихся. Больше есть... трудящихся, чтобы больше и шли за Господом. Вот это мне самое главное. Жатвы, мало и мало, мало. очень мало. К мало сожалению. людей. Мы Недостаток. уже статок. Только трудился. Мы уже и mm. так, и так, ну чтобы больше трудились. Ну, мы устаем. У Игоря работа постоянно. Я один мотаюсь по всем все. Mm. В субботу, воскресенье он даже дома не успевает побыть э, mm. с семьей. Везде мы мотаемся. Вот в эту субботу mm. у нас занято, там парализованные у нас mm. женщины да, есть. Сейчас... И едем двери вставлять. Там то окна вставляем, то спала одна беженка. Там двери не закрывались. Приехали, замок поменяли. Mm. Хотя у нее сын есть и продает машинами, mm -hmm. торгует, но... Скажите, мы часто, часто с людьми пытаемся подружиться сначала, mm -hmm. помочь им в их практически каких-то mm -hmm. проблемах, и через это у нас завязываются хорошие взаимоотношения, mm -hmm. и люди открываются для Евангелия, они готовы тогда слышать. В сегодняшнее время, оно хорошо этому содействует. Mm -hmm. Боли много, проблем много, mm -hmm. и Евангелие открывается очень легко для mm -hmm. людей, когда ты приходишь и им проявляешь свою доброту. Mm -hmm. Когда просто вот относишься к ним по-человечески, да, mm -hmm. проявляешь такую людяность к ним. Иногда мы сталкиваемся с людьми, которые э, брошены своими, ну как и как вы рассказывали в Харькове, mm -hmm. брошены своими родными и близкими. И мы стараемся, понятно, проявить им показать свою любовь. И люди не могут понять, почему мы, чужие для них совершенно mm -hmm. люди, готовы делать для них что-то жертвы, свои финансы, свое время, да, какое-то показывать свою причастность к их жизни. Mm -hmm. И они легко открываются. И так в основном люди готовы э, открывать свои двери, дома. Мы часто так заходим именно в дома через обычную добродетельность. Через то, что просто послужил человеку, ну, добрым словом, да, помолился за человека, поддержал его. Дал ему по возможности там, если есть гуманитарный пакет. Вот, и это хорошо помогает сегодня да, вот открывать при, двери. Приехали раз шестеро детей у двоих. Mm -hmm. Двое Александры И она Александра, и он Александр. Mm -hmm. Шестеро детей. Ah. Ну, я зашел, вещи привез. Дышать вообще нечем. Я говорю, а, а. что форточки не открываете? Диван, одни доски, диван такой. Там а. вообще страшно. Мебель Беднота. Меня... В селах очень да. много бедноты. Ты забил очень, такие да. села. Мы что делаем? А мне с Америки Юра, вот это в Бовое где мы собирались. Может, Юра сделать? будет смотреть? Юра, сделать? Вот сделать. Будете смотреть эту рамку молитву. Сделали да, это. спасибо вам, Юра, что вы вот помогаете нашим братьям служителям, помогаете им, вы помогаете множеству да. людям, которые здесь. Благословил нуждаются. 500 долларов. Спасибо. Э, благословил спасибо, 500 долларов, Саня, это тебе на служение лично. Вау. Но мы решили с Игорем, то что в машину едем тогда ехал этот, как его э, Тадор, Тадор. Братья Румынив, да, да. Полтаву, да, выезжал, меня загружали, а что коробки все не влезли, пришлось высылать mm. почтой, нам платить 2000. Для нас вот это финансы, мы считаем, в собственном соку крутимся. И когда надо да, да, это, короче, поехали, думаю, ну что, надо прицеп, думаю, вот сейчас прицеп купим. Здесь у детей дышать нечем. Взяли, вставили ему окно mm -hmm. открывающее полностью. Качели. Чего вы на качели не выходите на улицу? То соседи не пускают наших детей. Ah. Поехал, купил качелю, установил во дворе качелю. Все, качели, там у них, все, у детей. Короче, ушли эти 500. Не купили мы прицеп. Зато мы послужили. Зато мы послужили людям. Послужили людям. Спасибо, брат Александр, спасибо Игорь, братья, служители. Я бы хотел, чтобы ты вот поделился словом, и, конечно, чтобы ты призвал к молитве за Красноград и за Сесел. Я помню, мы с тобой разговаривали где-то почти год назад, может, наверное, где-то год, около года назад, и ты говоришь, что много видений в больших городах, открывать церковь, в районных центрах, у вас видение именно проповедовать Евангелие по поселам. Я очень благодарен, что вы заняли сейчас такую нишу для нашей области. И вы вот как и брат Александр сказал, что и там, и там, и там, поэтому дайте я пожму руку вам, брат Александр Якую, Дякую. я я верю, что вот я пожал руку, но я знаю, что Бог все знает, у Бога есть воздаяние не только вечность вечности на небесах, но и на земле. Так что, друзья, когда вы будете смотреть этот эфир Пожалуйста, помолитесь за Харьковскую область, за Красноград, здесь множество сел и мало церков. И мы планируем открывать множество церков. Видим наши до 2029 года, что в Харьковской области было 150 церков. В данный момент у нас больше 50 церков, но мы хотим до 2029 года, что в Харьковской области было 150 церков. Так что молитесь за таких мужественных, за таких посвященных, жертвенных, целеустремленных братьев. И верим, что Бог даст и благодать, и силу. какой слово ты приготовил? есть да. слово, которое надыхает, которое дает силы нам ездить а, по селам. А, Иван и Адвиана, а, 10 раздел, 11 стих. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець». І також 14 стих, Вірш. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Коли ти бачиш, що Ісус кладе своє життя заради інших людей, це надихає робити те саме. Якщо я учень Ісуса Христа, якщо я Його послідовник, це стає моїм життям. Я також надихаюся прикладами Ісуса Христа, і тому ми йдемо в села, тому що в села ну, мало хто йде. Mm -hmm. Я бачу, що Ісус ходив по городам, по містам і селам. Mm -hmm. По містам я бачу, у нас є церкви, якось так в містах mm -hmm. розширено, а в села ніхто не хоче йти. В селах більше проблеми, в селах біднота. Ми бачимо стільки біднати, що ми не знаємо інколи, як, як з цим всі справитися, як вирішити їхнє, як допомогти їм. І а вже ж, е, єдине, що можна допомогти, це принести їм слово, да, надію, Амінь. дати їм втіху, що Ісус, пастир добре, Він знає вашу потребу, Він знає, в чому у вас зараз в житті є, є проблема, як її вирішити. Його доброти достатньо для того, щоб вирішити любе моє питання. Амін. І тому, коли ти бачиш, як Ісус Амін. робить, ну як я не піду. Якщо Він поклав своє життя за мене, Він став для мене пастирем. Він також хоче бути добрим пастирем Амін. Амін. і для інших людей. А вони загублені, багато душ загублених, і ніхто їх не шукає. А це наш, наш поклик да, від Христа йти, знайти цих людей. І навчити їх Євангелію, дати їм благу звістку, відкрити їм оце Євангелія, да, Слово Боже. Тому оце Слово, воно а, кожен раз, коли йдеш до людей, ти просто згадуєш, що сам Ісус, якщо б ще раз прийшов би на цю землю, Він би повторив свій прибіг, він так, пішов би так, так, так само в ті самі села, в ті самі міста, і так би саме проповідував людям так. і давав би їм надію на спасіння. Ну, це мене так. Слава Богу, слава, ну біді нас молитва, будь ласка, да, помилиш, Дорогой наш Батько Небесний, Ми а, дякуємо Тобі за всю Твою милість, за всю дякую, твою квадість, за те, що ти є пастир добрий, який покладає своє життя за нас і за всіх людей, які проживають біля нас слава. і на всій землі. Дякую. Боже, ми вдячні тобі за те, то, що ти однажди прийшов в наше життя. І дав нам своє спасіння. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і просимо, щоб Ти здав нам більше Твоїх робітників, які підуть Добре, разом шей, з нами в ті села, в ті міста, котрі ще загублені, котрі ще не знають Твого слова, Божого, котрі ще не мають Твого спасіння. Просимо направити своїх своїх робітників, Божих людей, які понесуть твою благозвістку. звістку. Боже, просимо тебе, щоб ти благословив нас. Щоб ти благословив наших братів і сестер, щоб ти благословив свою церкву, Боже, розширяй її так, кордони. Так, Боже, благослови. благослови! Те бачення, яке має церква, має, має єпископ Ілля Петрович, щоб благослови. більше церков в Харківській області стало 150. Боже, благослови. ну ми тебе ніяк не можемо. ограничен, да, мы, мы кажем тебе больше, иди разом с вами, Помощи. раби через Помощь. нас, Боже, что да. ты хочешь, да будет тебе за все слава и хвала, наш дорогий и любящий Батюшка Небесный, в имя Иисуса Христа мы молимся и благодарим тебе за все, аминь. Аминь, аминь. Друзья, я очень прошу вас, когда вы посмотрите эту молитву, неважно когда, пожалуйста, помолитесь, за наших братьев, которые служат, как вы уже слышали, они именно по селам, там, где дороги плохие, где мало людей, где села вымирают, но они несут Евангелие. И если вы захочете поддержать их неслужение, вы можете связаться с нами, и таким образом мы будем распространять Царство Бога здесь, на Земле. Если хотите, в условиях войны мы сможем сеять Слово Божье. Также я Юру хотел поблагодарить и тех братьев, которые Роман, Савочка, также он поддерживал. Другие братья, которые готовы поддерживать их служение здесь, в этих селах. Пусть Бог вас благословит и воздаст за вашу щедрость, за вашу доброту. Еще раз дякую тебе, дякую, дякую. я, дякую. я хочу разу, чтобы мы сказали словетную молитву. Благодать. Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа Хай буде з нами. Амінь.